Всем здравствуйте. Вот я хотела показать ревит. Вот это ревит. Ревит ребенку можно давать, короче, потому что ревит состоит из этого. Иммунитет повышает. Ребенок не будет этот скушать, будет хорошо. И очень помогает. Чем это дорогие средства покупайте, ревит покупайте. Копейка стоит. И этот 2 раза в день давать нужно. И вот такой ребенку купила 900 тенге стоит. От кашля сироп, короче, 3 лет ребенку можно давать 2 раза в день. Не знаю, хороший, не хороший, первый раз беру. Не могу советовать вам. Потом, если хорошо пойдет, я вам посоветую. Результат потом скажу, как. Состав все нормально. Срок годности в аптеке посмотрела. Все нормально. Вот такие купила таблетки. Вот еще здесь инструкция есть. Можно почитать, как ребенку давать. Все такое. Вот. Вот здесь все написано. Как вы видите. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на мой канал. Всем пока-пока. Я буду очень рада. И видео буду каждый день выпускать для вас. Стараться.